Да это yeah! же понедельник! Конечно! Oh yeah. Лавика, мистер Саня, стартап-шоу и стартуем! И день. день будет не тяжелым, конечно же, потому что будут звезды нам рассказывать, что такое Аковалок. Новый мессенджер будет смушивать людей спілковаться, взагалі э, незнакомых, один с одним. Форматировать, форматировать и не отформатировать. Так вот, зачем НАСА планирует отформатировать память марсоходов. История Ice Bucket Challenge. И вообще, что с чего начиналось, как все приходило в сферу нашей сегодняшней жизни, а также еще как правильно помогать, об этом будем говорить Ирина Литовченко, соосновательница благотворительного фонда «Таблеточки». Також не забывайте, что у нас будет на прокинце нашей программы. Если вы будете оставаться с нами шансов, забрать все призы и подарки, которые находятся тут в студии, за это и чашка. При этом переможцем будет парочка, и это будет в рамках викторины. Лайка уже готовит вопросы. Ну а прямо сейчас переходим А до фактів, які е, сталися саме 6 жовтня, і починаємо з ювелірної справи. У 1790 році ювелір з Женеви Якоб Швеб представив процес виготовлення води із бульбашками, тобто з газом. А здавалось би, ювеліри та вода. Що 1917 год. И вот слышите вот это треск, виск, свист, в общем, все, что похоже на джаз. Впервые в прессе упоминается цитата, как вызывающая у людей желание трястись, прыгать и корчиться. В общем, впервые введен термин джаз, так сказать, в массовую культуру. Как ты знаважливо проявила? Я люблю джаз! Я люблю джаз! А компания Ice Bucket Challenge мне на самом деле невероятно похожа на письма счастья, которые были у нас, помнишь, в 90 когда ты должен выслать это письмо счастья еще десятерым своим друзьям, если они не разошлют, да, они да, будут несчастны, и мы будем пророчить им просто невезение. Так вот, действительно, компания Ice Bucket Challenge началась в августе этого года, и ассоциация, запустила ее ассоциация по борьбе с боковым амиотрофическим склерозом. То есть в Соединенных Штатах Америки это все пустило свои корни. Сейчас Ice Bucket Challenge чем только и не занимается. На самом деле, самая главная цель подобного, э, так сказать, мейнстримного передачи да, соц... по соцсетям вирусного ролика, вирусного ролика. это благотворительность во всех ее образованиях, сторонах и, собственно, вот так. Отже, а что до умов? То -то вы берете, вид ведро воды, если, звичайно, принимаете это запрошение облиться холодной водой, кидаете туда лед и потом обливаетесь, и потом выкликаете, делаете э, своему, своему другу или подруге такой такий реферанс, и все. Э, Слабо, або не слабо. Слабо да. тебе, не слабо. А если тебе слабо, значит, чувак, просим, пожалуйста, 100 баксов заплатить в благотворительный фонд той или иной компании. Я если то, же ну... ты принимаешь эту акцию, ты платишь всего лишь 10 долларов и при этом обливаешь себя холодной водичкой, что является также еще и полезным для здоровья. И мне кажется, еще вся эта справа, звучит конечно, похожа на Water Harlem Shake, когда просто дурачились и получили удовольствие. А тут еще э, и удовольствие, и прикол, и при этом еще и допомога у благотворительности. Ну, а а в стартап-шоу мы вам действительно покажем самые неудачные эксперименты и пробы Ice Bucket Challenge. В общем, вы будете смотреть вместе с нами, ухохатываться, потому что у нас будет несколько лайфхаков специально для вас, как правильно сделать компанию Ice Bucket Challenge и не травмировать себя и тех людей, которые будут вас снимать. Дорогие звезды наши, сядьте, пожалуйста, поудобней. А теперь поднимайте ручку. Кто из вас, кто знает, что такое слово оковалок? Оковалок. Оковалок? Оковалок? Ну что за вопросы? Это человек, который оковывает всех дровосек. Оковалок. С большим, не знаю, топором. Это филиал компании Абабулагаламага. Грубый мужчина. Народный прикид украинский. Ритуальное заклинание тоже где-то африканских племен, возможно. Аковалок это большой файл, который облетает интернет. <laughs> То есть летит такой весь большой, громадный, громадный. Ну, что, что еще сказать? Дивись уважно наш эфир, следуя за IT-трендами, дизнавайся секреты успешных людей и отримай подарунки. Только у стартап-шоу «Знес кафетры в одному». Среди IT-новинок сейчас появилось новое, я считаю, очень романтичное мобильное приложение. Итак, так Миучая правда придумала Somebody. Это тот вот необычный мессенджер, который высылается не человеку лично, адресату, которому ты хочешь, чтобы он получил информацию от тебя, а человеку другому, который находится поближе. Близости того человека, которому ты хочешь передать ту или иную информацию. И он должен это сделать вербально и символично, собственно, к, подойдя к человеку, сказав. Ти хорошо сьогодні виглядаєш. Я тобі буду розкривати зараз великі секрети. Насправді це не міуча, а якраз Міранда Джулая вигадала цей додаток, і це відома акторка, режисерка. І якраз міуча взяла і підтримала так на своєму сайті, для того, щоб цей продукт, а саме свій бренд розкручувати. Так, і ось вони разом не знімали на ці багато відео, і якраз вони кажуть, що це для соціальної якраз підтримки для людей буде дуже корисно, тому що вони перестали спілкуватися, вони постійно там у своїх гаджетах. А так ти отримуєш смс-ку. І вони написано, Підійди, будь ласка. У до дівчини у о, жовтій о, футболці, і там скажіть, що вона надзвичайно красиво виглядає. Так і о, я підходжу і таким чином приказую вітання від когось, хто знаходиться, наприклад, у цій студії. І таким чином люди починають спілкуватися. Уявляєш собі. Отже, з такою метою і був розроблений цей додаток під назвою Самбаді. мы тоже не молчим и продолжаем вас радовать самыми большими фейлами и винами Анастейши дальше. Как правильно допомагати? Про це будемо спілкуватися із Ириной Литовченко, співзасновницею благодійного фонду таблеточки. А также мы вам покажем смешные ролики неудачного обливания ледяной водой. Будьте а с нами в стартап-шоу, с нами фаново и креативно.